поэтому можете тоже их поприветствовать еще раз. Они готовы, они горят и очень хотят. Это наши сегодняшние партнеры. Возможно, мы выясним, я на самом деле выяснила вот, вот, месяц назад ровно, что существует такая кафедра. Очень этому порадовалась, спасибо этой кафедре, на самом деле так и возник этот проект. Ну и существует прекрасный арт-клуб 44. Замечательные, всегда улыбающиеся бармены, которые ждут вас любят и пошутят с вами очень здорово, особенно первого числа. А также сегодня у нас э, в зале э, есть представители, есть эксперты, да, на которых, по идее, будут набрасываться студенты и просить экспертов о помощи. Во-первых, есть представитель э, Одесского международного кинофестиваля, один из менеджеров проекта, Виктор Пермянов, наш адвокат Есть... Э, ну, я сейчас надеюсь, я правильно сказал. Один из самых легендарных музыкальных менеджеров Украины. А, директор группы MadHeads Оксана Михайленко. Ваши Чуть позже, как обычно, правильные менеджеры, они опаздывают. Я представлю еще нескольких человек. А, кстати, есть замечательный музыкальный менеджер и а, потрясающий музыкант и композитор, вот проект которого здесь будет стартовать послезавтра. А, это лидер проекта Джаз Кола, легендарный украинский бас-гитарист Игор Загус. Ваши аплодисменты. Приходите на концерты. Представители фестивалей Джаз Кахтебель, Роксичи, Краина Мри уже находятся на сцене. Можете тоже поаплодировать этим фестивалям. И еще у нас есть один замечательный партнер, который с нами виртуальный, внимательно будет за всем наблюдать и смотреть. Это прекрасный украинский фестиваль The Best City UA. Ваши аплодисменты. И еще несколько слов о механизме. В этом месяце у нас пять вторников. Соответственно, на этой сцене будет выступать пять музыкальных групп. Одна из них стопроцентно гарантирована в следующем месяце, то есть в мае, получает сольный концерт в арт 44. Две групп по итогу месяца, может быть одна, может быть три, посмотрим, может быть итоге еще мая, получают право выступления на фестивале The West City UA. И так далее. У нас есть, кстати, еще один замечательный партнер. Это музыкаль... международная музыкальная конференция «Коллизиум». Давайте еще им поаплодируем, потому что без них они нас всех соединили. Без них бы ничего не было. А, ну и собственно, кстати, впервые, или не впервые, на, впервые на этой сцене, это уже шквал аплодисментов. Я не о себе говорю. Из самого солнечного, из самого улыбки, этот аплодисменты не прекращается.